чуть-чуть. Чего? Ну, дома уже, а потом ведь покупаю, и много пенсию, деньги забрал, да давно пиво и водку, сын. Я Сейчас понял. ушел. Вы-то что хотите от И меня? не надо, я Сосновоборск пойду. На хрен Сосновоборск. и рыбу ментай, И и рыба. в аптеке и всегда брала и соду, и биолан, и потом молоко. Понял. От меня. Вы что хотите? Вам чем помочь? Ну, чуть-чуть одно. Одну чего? Деталь, запчасть? Ага. Радиатор вам Дома нужен? уже нету. Радиатора? Я сын, блядь, просто так. Потом купить. Чуть-чуть. Фары, радиаторы. Что вам нужно? Проводка, Чуть-чуть бензин? одну. Бензин? Ага, чуть-чуть. Вам бензин нужен? Угу. Бензин. Ага. Мужу мне всегда ведь пенсию получаю. А сын, дай бог, мило. Вам надо бензин? Он водку попил, я ведь не пила. Вам что нужно? Что вам? А сейчас на работу пошел. На работу. Вам... Я выкинула гущеное молоко нарочно. И это... Дай-ка чуть-чуть. Бензина? Или чего? А тут есть? Наверное, есть. М,